что-то там горит. Они железной рукой правили миром 500 лет. Трусы так себя не ведут. Но я... Подонки ведут, трусы нет. Да. Не кажется, а знаю, что количество, кажется, отдыхающих там не уменьшилось в нашем Крыму. Кто едет в Евпаторию, постойте в саках, попейте кофе на Атоне. Привіт, друзі, мене звати Олена Курбанова, і ви на моєму Ютуб каналі Курбанова Лайф. А це свіжий випуск російської антипропаганди, їхньої антикринжатини і перепису того, яким боляче як вони страждають від свіжих прильотів. Ви не забувайте лишити нам подобайку і обов'язково підписуйтесь на ютуб канал Курбанова Лайф. Бо сьогодні ми вам покажемо таке на Росії. Знову неспокійно. А хто з нами давно? Той знає, що я ще понад рік тому пророкувала. Що до росіян почне долітати, долітати в абсолютно різні регіони, і це будуть НПЗ, воїно-промисловий комплекс, і не тільки. Як тільки ми зможемо наростити свої сили, створити безпілотники і не тільки так в них і буде палати. І це ми ще не дочекалися американської згоди використовувати, зокрема, і їхнє озброєння. Тож ми зібрали усі найпрекрасніші, найчудовіші, найпалаючі кадри сьогоднішнього дня, і що відбувалося Zaparei что-то там горит. Короче, трасса перекрыта. Получается странный сак. Вот Алтава, Крым. То там проходить. Коротше, стаїм. Хто є в паторію, постойте в саках, попейте кофе на атоні. І попри те, що самі пропагандисти, як правило, кажуть, ну навіщо знати правду недорогим росіянам? Від правди вони зійдуть з розуму, а все одно. Вибухи, <гум>, пробачте, бавовну або наслідки неправильного застосування і використання вогню просочуються в соціальній мережі. До речі, самі не дорогі росіяни, як правило, фільмують, кадрують і роблять нам відео звіти всього того, що в них відбувається. Ну а далі, звісно, починається обговорення і наша улюблена частина. Як вони це коментують? Ми найяскравіші кадри, звісно, зібрали. <гум> 56 <susurra> y se Peace. Ролі пропаганди сьогодні, звісно, теж вийшла на свої робочі місця. З одного боку, нічого особливого, ми вже все це чули з іншого боку. Безкінечно вони переконують свого глядача в своїй правоті і в тому, що тільки вони знають істину. А ще тільки вони вміють аналізувати як світову геополітику, так і ситуацію на фронтах. Понад два роки вони розповідають про те, як увесь світ з ними бореться, а вони два роки перемагають. Тільки результат, як то казав класик, все ж таки на табло. А з чого ви вирішили, що Запад труслив? Якщо він був би труслив, у нас б не було з ним ніяких проблем. Запад жорсток, блестяще організований, базується на многолетній традиції імперіалізму, мілітаризму. Вони не труси. Мы с ними каждый век воюем, и они уж точно не трусы. Я... Они не боятся нашей правды. Для них просто это часть информационной войны. Они ну, нас пытаются правду. воевать с нами и уничтожать на всех фронтах. Мало это им это удавалось. Они же протащили резолюцию, по которой, по большому счету, уравняли между собой нацистскую Германию и Советский Союз. Да, но протащили, да, потому что мы не сопротивлялись. А ага, так да. тогда какие претензии к ним? Они последовательно, методично, веками нас ненавидят. Мы себе придумали в них друзей, партнеров. Мы в них искали, то, чего нет. Это тоже правда. Так и сейчас мы будем искать, что они трусливы? Они не трусливы. Они постоянно посылают сюда своих конструкторов, войска. Они постоянно присылают свое оружие. Они, они уверены, знают. что мы не посмеем. Они железной рукой правили миром 500 лет. Трусы так себя не ведут. Но я... Подонки ведут, трусы нет. Да. Красные линии враг давно перешел, лезет дальше вглубь России. Очень много народа планирует отдых в Крыму. Путевки и билеты сдавать? М -м -м, я, не, я не знаю, что делать с путевками, с билетами. Это, э как бы вам сказать, это дело каждого отдельно взятого человека, мне почему-то кажется, ну, я просто владею информацией, э, я не кажется, а знаю, что количество, кажется, отдыхающих там не уменьшилось в нашем Крыму. А, следовательно, делаю вывод, что а, нам чем жестче, тем в общем, лучше. А, ну, надо, вероятно, слушать и прислушиваться тем, кто в Крым поедет отдыхать к тревогам, ко всяким объявлениям, на рассылкам и постараться обезопасить свои жизни, жизни близких. А так, так это же уже практически в феврале будет третий год, поэтому, ну, какие новости. Если я правильно понимаю, это моральный дух и у наших ребят сильно укрепился. Да, я вот разговаривал, когда с нами, я говорю, ребят, уже э, 1418 дней да, война шла Великое Отечественное. У нас, говорю, 830-й день военной операции уже в большую сторону, чем Великое Отечественное. Говорю, здесь у нас не бывает такого, не может уже просто априори быть такого какие-то там морально-упаднические настроения, еще что-то еще. Поэтому, да, сейчас укрепился он намного, сейчас понимает лишь состав. А враг меняется? А враг меняется, наверное, знаете, вот, в сторону уже отходящую от мотивации. Ну вот если мы по другим направлениям, там ну, жесткие такие ребята, мотивированные все были. Ну, вот сейчас в плен берем, ну, может, хорошо маскируется, а может, ну, да нет, ты, наверное, посмотришь реально. Как один сказал, а на что оно мне надо, я горил, купил, говорит, все, а меня, говорит, забрали. То есть мотивированных там выбило? Да. Ну, не всех, конечно, не всех, да. все равно остается. Все равно на позициях стоят, не бегут. Нет, не бегут, до последнего патрона они сражаются. Они так и говорят, у нас же патроны будут, мы будем стрелять, а потом, говорит, уже все, можно, как бы это. Ну, вы выбрали этот путь, идите им больше, я вас уговаривать и просить не буду. Шаг влево, шаг вправо, к стенке поставим, публично вам заявляю. Последний разговор с вами. Какая бы электоральная кампания не была. Я вам уже как-то говорил иногда, я тут особо не парюсь по поводу того, вы меня поддержите там или нет. Я договорюсь с белорусским народом. Я договорюсь, я найду с ним общий язык. Я три десятка лет нахожусь с ним общий язык. А вот вы подумайте, с кем вы будете работать. Уходи! А знаєте, де справжнє життя росіян? Ні, ні, звісно, не в їхньому телеку. не те, що розповідають в теплих, ошатних і дуже дорогих пропагандистських студіях. Правда, вона завжди у соціальних мережах, тому що там життя росіян без купюр, там те, що не вигадується і не намагається вони це якось все прикрасити і подати по особливому. Ні, всю жесть, все дніще свого життя вони саме там спочатку самі фільмують, а потім викладають. Тож, власне, і ми, як і завжди, зробили неймовірну підбірку соціальних мереж росіян. Ну, От, опять там що то паджок, що то там кидає, шуміт, гріміт. Біжить! Біжить! Все, скрутили, на, на землю положили. с 1982 года. Туалет у нас общий на 16 комнат, два туалета. Мы там должны и посуду мыть, и мыться, и в общем все. И когда мы задавали вопрос администрации, они сказали, что вам не положено кухни. В 2023 году у нас произошел взрыв в доме и пожар. Сгорело полдома, и сейчас мы, как живем в таких условиях, в антисанитарных. Здесь у нас бомжи поджигают все время. Уже 14 пожаров было. Затем жить невозможно, потому что ну, страшно. И я, как уже человек, пенсионер, мне хочется пожить еще сколько-нибудь в, в санитарных условиях, чтобы нормально сходить в туалет и как бы помыться, умыться и чтобы как-то по-человечески на дворе 21 век, а я вот живу вот в таких условиях. Ну неужели я не заслужил? Ох, ё, моторёк. Там, по-моему, вообще это. Ох, и... Двигателя валяют. Ой, ёлки, по, да, это вообще... Да, с... С... А опять да. трупы. Прикидываешь удар ещё какой-то? Да, вырвал. Ля! ля мотор. Но я порывал мотор. Ну я говорю, не делай это. Фуля, меня шиб... Ой. Хорошо. Там все. А там внутри будет... Это отлично? Да. Да. И... Я участник СВО. Был добровольцем. добровольцем призвался в августе месяца 14 числа. Демобилизовался в феврале 14 числа. Но получилось так, что выплаты не выплатили. Практически остался без денег. Ни компенсации за ранения, ни губернаторских, ничего. Даже документы до сих пор не могу в военкомате восстановить, сделать. Уже делают запросы три месяца. Получилось так, что какое-то время были деньги, снимали жилье с однополчанином с которыми вместе демобилизовались. Сейчас получилось так, что денег нет, Далі, звісно, буде. Допоки існує Російська Федерація, допоки вони будуть продовжувати свою повномасштабну війну і наступ на нас. В них буде палати і горіти щоденно. А отже, ми, друзі, незабаром з вами знову побачимось. Не забувайте лишати нам вподобайку, обов'язково підписуйтесь на YouTube, канал Курбанова Лайф. Коментуйте, почути і побачене. Бережіть себе, бережіть Україну.